взяток и потерь, лишь теперь побольше взяток полететь. Буду бабки я копить и зарплату всю хранить, чтобы экзамены все мне не провалить. Вся зарплата на тебя, вся степуха на тебя, все взятки, ректор, только для тебя. Поздравляю всех с Днем Знаний, кого с поступлением, кого с переходом на следующий учебный год. Друзья, досмотрите до конца, должно быть интересно. Что хочу сказать. Надеюсь, что все решения, которые вы принимаете, искренне, а не в угоду кому-то, то есть поступили именно туда, куда хотели, если поступили. Занимательная штука эволюция. Темпы ее совсем не столь стремительны, насколько быстро меняется цивилизация, насколько быстро меняется уклад нашей жизни. То, что еще тысячи лет назад позволяло нам выживать, помогало нам выживать, сегодня зачастую может мешать, реально мешать. Эволюция мышления, конечно же, быстрее, чем эволюция тела, однако тоже не слабо отстает. Таким образом, получается, что догмы прошлых десятилетий питают умы тех, кто в то время пережил пик своей жизни. А теперь многие люди из прошлых десятилетий пытаются передать так называемую мудрость, зачастую не осознавая, что оказывают медвежью услугу. Как все это связано с Днем Знаний, я поясню сейчас. Дело в том, что до 90-х не существовало никакого бизнеса, кроме государственного. Производственные предприятия тесно взаимодействовали с учебными заведениями, устраивая реально полноценную практику и поддерживая актуальность тех знаний, которые дают в учебных заведениях. А также, о чем многие мечтают, шагая к диплому, также предприятия реально направляли выпускников на работу на этих предприятиях. Не стоит строить иллюзий, что ничего не изменилось. Аргументы для успешной самореализации уже совсем другие сейчас. Реально очень многое изменилось. Если не получается услышать, что подсказывает интуиция, куда поступать, как развиваться вообще, кем стать, то хотя бы сравни много разных вариантов. Прислушайся к разным категориям мнений. То есть послушай выпускников, студентов, работников, куча разных категорий людей. Не стоит подвергаться слепой вере, вникая только в слова одного человека. Как правило, это родственник какой-то. А лучше вообще на самом деле слушать свое сердце, чтобы не получилось так, что самое лучшее твое знание после выпуска, единственное полезное знание было бы, это то, что диплом это на самом деле не бумажка, это картонка. С Днем Знаний!